Итак, у нас начался снегопад. Вот тут такой снежочек идет. Не маленький. Все, дороги нет дальше? Ну правильно, мы же на оффроуд. Дальше дороги нет. Окей, хорошо, да, сейчас чуть дальше будет развилочка, еще там левее. А ну покажи Виталику. А ну показывай Виталику. Давай, Виталя. Может чуть назад и там покатать. Туда? Чуть-чуть. Окей, развернемся. Он сейчас все стащит. О, молодец. Ай, молодец. Молодец. Виталик даже не... Просто бум и все. Бум. That's it, бум. Так, там уже. Ти на 4 high или 4 low заїхав? Ну, 4 high. 4 high і diff? Yeah, ты поставил. A-track? Не, просто... А, я не могу A-треком был. интересно, на 4 low подумаете? Оба-на. Капец. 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 Капец.